18. 18. Подожди, подожди, оставь пока так 35. Подождем, будет плавиться или нет? Даже не нагрелась. А ты перемычку-то сделал? Перемычку что? Нажать из конца. То есть в квартире много у тебя ампер? Даже если все зажжешь, 25-то не насчитаешь. Вот бы еще температуру его посмотреть. 30 ампер, считай, нагревается под это ток. Да. Теплый, потрогай. Да, он теплый. «30 минут прошло, ни хрена не изменилось. Только аккуратненько так, помедленнее. 35, 40. Ничего не происходило. Сейчас должно что-то первое пройти. Изоляция должна первая плавиться. О, горячий. Да. Пусть он здесь полгодика полежит, а потом ты эти концы вынешь из него, даже не заметишь эти пружины. Давай еще десяточку. Ну, 50 ампер. Ёлки-палки. В 2 раза, считаю, увеличили. Горячее, да? Синий горячее? Но если учесть, что еще тестер цифровой да китайский, может, тут еще неизвестно, плюс-минус, куда там. Ну, что, так он более-менее нормально. Ну, нам, допустим, мы уже номиналку по-любому превысили. Вот, если же 30 минут на 30 амперах, я думаю, это вообще нормально. Никто, я думаю, так-то 30 ампер долговременно продерживать не станет, да, тем более в квартире. Такой нагрузки-то в квартире нет, это ужасно коротнет, а чего? Такая нагрузка это только общая, так не через одну же вагу. И вообще-то тоже. У меня у соседа есть в квартиру идет тоже вага стоит вот такая, и там у него духовка работает. И ПВС была протянута. Я говорю, не знаю, как ты там еще не погорел. Давай еще 10. Ну, 60 ампер. Красота. Стоит. А, по-моему, медь немножко потемнел. Во, начался дымок пошел. Ждем. Пластмасса, это только этот, изоляция горит. Чуть-чуть тестер отодвинуть хоть. Прилипнет на него чуть. Да, изоляция не держит. Ладно, верю. И вот она только у контакта плавится, то так-то. Важно-то так, чтобы стояло. Да, главное, чтобы контакт есть. Ну, видишь, изоляция уже потекла, и нам уже лучше бы, конечно, разрыв. То есть, если, чтобы до пожара не дошло, лучше бы, конечно, вага сгорела. Вот. 60 ампер варьируется. Плюс-минус. Ну, тут у тебя защита сработана.
конечно, 60 ампер уже на 2,5 квадрата. Старался не оголился. Вот она ничего. С пластмассой ничего не происходит. Да? Нормально пластмасса делает. Так, дым у нас идет вовсю. Крыша с листья первая. Давай еще. Почти. О, пузыриться начала пластмасса. Пластмасса у ваги пузырится в районе самого зажима металлического. Что такое лето? Безумная планета, не видно в телескопы. Что такое лето? Цветов и сигарет не хватает. Что такое лето? Вдохнем немного ветра свободного безделья. Бросим две монеты. Ну давай еще дома. Сколько там, чтобы прямо. Я рыдал вместе с ураганом ливнями. Я искал Смотри, а контакт все равно еще есть, да? песни заводные игривые, но нашел в тихом переулке Ну ясно. Сгорела изоляция. Ладно, выключай. Да. Все ясно. Сгорела изоляция. Сгорела. Корпус потек. Но контакт еще живой. Блин, что не фокусируется тут?